Пришла в курятник посмотреть, как дела тут у курочек. Насыпала им зерносмеси. А тут одна курочка у меня простудилась. Слышите, как? Сейчас срочным образом. Утром еще никто не хрипел, не чихал. Пока она одна. Бегу домой. Возьму метронидозол. Вон она. Амираукашечка моя простудилась. Все. Бегу за лекарством. Так, прибежала. Взяла метронидозольчик. Сейчас пол таблеточки ей в клюв. И будем ее лечить минимум 5 дней. 5 дней буду в обед или вечером давать ей по пол таблеточки. Сейчас ее надо как-то поймать. Ой, еле поймала. Угу. Загоняла ты меня. Сейчас буду тебе давать, красотулька. Так вот, пол таблеточки даю. Все, дала ей. Вот тебе и пожалуйста. Сквозняков нету, все закрытое. Но умудрилась простудиться. Главное вовремя услышать и в это же время пойти, не откладывая, дать метронидозол. Ничего с ней не будет, выздоровеет. Да, бедняжка моя. Ну, остальные нормально. Вот тебе и пожалуйста. Ну, ничего страшного. Вычухается. У меня была такая курица, которая уже, я думала, все. Поздно заметила. Ну, ничего, вычухалась. Недельку давала ей метронидозол по пол таблетки. И все было отличненько. Ну, все, будем лечиться, будем наблюдать. Яички, кстати, уже начали нести, уже никто не клюет. Прошло всего лишь 2 дня, сегодня 3-й, и на ракушке уже шкарлупа прямо крепла хорошо. Так что ведро с ракушкой стоит постоянно. Чуть-чуть съедят, я сразу досыпаю. Ну все. Ну что ты, красотулька? Ох и красивая. А вот точно такая же светленькая. Красотульки мои.